Людина повинна знати, як допомогти собі самій у хворобі, маючи на увазі, що здоров'я є найвищим багатством людини. Мої вітання усім, хто нас зараз дивиться. Тема сьогоднішньої нашої програми вікова макулярна дегенерація. Як зрозуміло, самої назви це захворювання, яке приходить із віком. Тож, що таке вікова макулярна дегенерація, ми попросили відповісти сьогоднішню нашу гостю. А це лазерний хірург за відділенням функціональної діагностики клініки сучасної офтальмології Візус Олена Безугла. Олена, доброго дня. Добрый день. То есть, пояснить нам и нашим глядачам, пожалуйста, что такое вековая макулярная дегенерация? Возрастная макулярная дегенерация – это хроническое прогрессирующее заболевание центрального отдела глаза, сетчатки и сосудистой оболочки. С греческого э, «дистрофия», э, «дегенерация» переводится как э, «нарушение питания», «нарушение функции». При этом происходит нарушение функции клеток – І міжкліточного пространства, і нарушення функції. В даному випадку реч іде о нарушенні функції центрального зріння. Вікова макулярна дегенерація. Хронічний дистрофічний процес з ураженням хорі капілярного шару та світлочуттєвих нервових клітин в області жовтої плями, яка знаходиться в центрі сітківки ока. Захворювання супроводжується втратою зору та виникає здебільшого після 40-50 років. Гострота зору знижується через те. Що відмирають фоторецептори, які відповідають за сприйняття зображення. Врешті-решт, ця недуга може призвести до повної втрати зору. Назва хвороби пішла від латинського слова макула пляма. Що таке сітківка ока для чого вона потрібна, яку функцію вона виконує? Сітчатка – це внутрішня оболочка глаза. По своєму строєнню вона очень похожа на головний мозг. Це своєобразне окно в мозг. Когда изображение попадает на сетчатку, там происходит фотохимический процесс, и нервный импульс передается по зрительному нерву и зрительному пути в головной мозг. Так, собственно, и можно представить сам зрительный процесс. Поэтому, если в сетчатке происходят какие-либо нарушения, особенно в ее центральной зоне, то это сразу отражается на световосприятии и на зрении. Поэтому возрастная макулярная дегенерация именно из-за своей локализации, расположения в центральной части сетчатки является очень серьезной проблемой и очень тяжелым заболеванием глаз. А какие причины того, что начинает развиваться вековая макулярная дегенерация? Ну, понятно, что это век, сколько, 40-50 лет, и, и решта причин какие? Основной конкретной причины развития этого заболевания не существует, но есть ряд факторов, которые являются предрасполагающими. Это действительно возраст старше 55 лет, это пол. По статистике, примерно в два раза чаще болеют именно женщины. Это общее заболевание сердечно-сосудистой системы, сахарный диабет, это избыточная масса тела, табакокурение, длительное и продолжительное воздействие прямых солнечных лучей травмы глаза, плохая экология. Этот список можно продолжать, но, в общем-то, это основные факторы, которые или каждый в отдельности, или в комбинации приводят к развитию этого заболевания. У нас час компьютеризации сегодня очень мало захворювань повязывает и с тривалым сидением перед компьютером. Чи есть связок сидения за компьютером с развитком вековой макулярной дегенерации? Не существует э, научно доказанных данных о том, что э, длительное воздействие, длительная работа за компьютером может приводить к какой-либо органической патологии глаз. Э, как людина может сама пометить что в ней началась эта хвороба? Какие симптомы есть? Э, по мере прогрессирования, по мере развития заболевания происходит нарушение центрального зрения, появление пятна перед глазом, по центру, искажение Пятно вначале полупрозрачное, затем становится более темным. Более ранними симптомами является нарушение при чтении, особенно в условиях сниженной освещенности. При быстром беглом чтении могут выпадать отдельные буквы при чтении. Поява каждого из наступных симптомов должна стать приводом для звернения до лекарю. При читанні та письмі виникає потреба в більш яскравому світлі, чим раніше. Підвищена чутливість до світла. В центрі поля зору виникає пляма з розмитим зображенням. Прямі лінії виглядають хвилястими. А що таке сітка Амслера? Можна трошки відповісти? Як з допомогою неї у себе виявити цю хворобу? Чи навпаки, не виявити? Сітка Амслера це простий медицинський тест, який доступен кожному чоловіку в биту. По которому он может проверить функции своей сетчатки. Для этого нужно поочередно сначала правым, затем левым глазом смотреть на центральную точку сетки Амслера и оценивать кривизну, вернее, ровность линий, нет ли искривлений, нет ли искажений. И если человек пользуется очками, то тогда этот тест нужно проводить в очках. Также сначала закрыв один глаз, затем второй. Если людина помнила в себе какие-то симптомы, или ей хоче выявить с профессиональной точки зору, звернулась до клиники, какие обследования ей важно проходить? Это стандартные офтальмологические обследования: проверка остроты зрения, осмотр глазного дна, тот же тест Амслера и из дополнительных методов обследования это оптическая когерентная томография сетчатки, которая позволяет получить Прижизненный оптический виртуальный срез сетчатки, на котором можно определить сохранность слоев сетчатки, ее толщину, выраженность, активность патологического очага, оценить его в динамике. И, конечно же, флюоресцентная ангиография сетчатки это сосудистое исследование, при котором внутривенно вводится контрастное вещество и э, визуализируются сосуды сетчатки, оценивается их проходимость и э, выраженность, активность и распространенность дистрофического очага возрастной макулярной дегенерации по этому исследованию и определяются показания к лечению. Эти способы и оптическая когерентная томография, и флуоресцентная ангиография в городе Запорожье доступны только в клинике Визус. А как долго Это такое обстежение? Их, эти все обстежения можно пройти за один день, или требует какие-то перерывы Обследование можно пройти за один день. То есть не будет навантажения на око, если все эти обследования проходят? Это достаточно стандартная угу. процедура во всем мире. В принципе, она не разобщена. И если у человека есть возможность, есть время, он может пройти эти обследования за один день, угу. и это не будет тяжело или сложно. Скажите, пожалуйста, если обследование подтвердило факт наявности этого заболевания, вековой и макулярной дегенерации, какое лечение? будет предназначено, и чи человека, чи просто будет призупинение развития хвороби? К сожалению, в настоящее время не существует способов, с помощью которых можно полностью избавиться от этого заболевания. Однако существуют методы лечения, благодаря которым можно приостановить или в ряде случаев частично улучшить остроту зрения и зрительное ощущение. Ага. Если в данном случае все зависит от формы дистрофии, после предварительного обследования, когда выставляется диагноз возрастная макулярная дегенерация, необходимо определиться с ее формой. Это сухая форма или влажная форма? Сухая форма лечится... Преимущественно с помощью сосудистых способов лечения, в том числе и сосудистых операций, операций прямой и непрямой реваскуляризации и консервативное лечение здесь также подключается. Если диагностирована влажная форма возрастной макулярной дегенерации, то здесь на первый план выступает интравитриальное введение препаратов, блокирующих фактор роста сосудов. Это так называемый антиВИДЖФ препарат. А как происходят интравитриальные инъекции? чи ли людине лягать в стационар, чи це амбулаторно можно проводить? Это амбулаторная операция. То при... операция, все же. Это операция, поскольку это проникновение внутрь глаза, mm -hmm. это выполняется это в стерильных условиях, под местной анестезией, амбулаторно. После нее человек может идти домой, однако обязательно нужно прийти на прием к офтальмологу на следующий день, через неделю и через месяц после введения и для контроля лечения, для контроля эффективности. А сколько таких инъекций требовается? Инъекции выполняются э, до тех пор, пока очаг остается активным. Если активность очага прекращается после первого введения, значит его достаточно. Если не прекращается, значит необходимо повторное введение. А можно кувать вековую макулярную дегенерацию с помощью каких-то спигулок? таких не существует? К сожалению, когда лекарственное вещество попадает в системный кровоток, с помощью таблеток, с помощью внутривенных, внутримышечных инъекций, как мы их привыкли воспринимать и видеть, оно для того, чтобы попасть в глаз, должно пройти ряд барьеров. Uh -huh. Это барьер пигментные эпителии сетчатки и э, эндотелий сосудов, стенка сосудов. В результате э, в, непосредственно внутрь глаза в очаг поражения попадает лекарственного вещества ничтожное количество. Поэтому э, такой способ введения не является эффективным при лечении. И при этом препарат действует системно на организм и может вызывать и в том числе и побочные реакции. Поэтому перегружая организм и не получая... Необхідна лікарственної концентрації в очагі, mm -hmm. е смисл такого дистрофії теряється, потім необхідна іменно інтравітріальне введення лікарських препаратів. Такий нюанс е інтравінтриальні ін'єкції. Якщо це операція, чи потрібна якась спеціальна підготовка до цієї операції, чи витримання якоїсь дієти, як на переддень цього треба готуватись? Специальная подготовка заключается, в общем-то, только в общем клиническом обследовании. Это консультация смежных специалистов, консультация терапевта, общий анализ крови, РВ, сахар крови и, в общем-то, присутствие самого больного на операции. А сколько она тревает? Хвилин, год. Это достаточно быстрая процедура. Обычно вместе с подготовкой занимает не более 15 минут. А Инъекция выполняется mm -hmm. достаточно быстро, после анестезии. После того, как пациент от Вас спешил, ему можно в этот день или в следующий день обмываться, как у ока после инъекции? После инъекции человеку назначаются для промывания конъюнктивальной полости противовоспалительные препараты mm -hmm. и антибиотики. И в принципе специальных ограничений здесь нет особенно. А какие есть еще способы лечения? Может традиционные, нетрадиционные, какие не назвали? Дополнительно существует лазерное лечение. Показания для лазерного лечения определяет лазерный хирург. И фотодинамическая терапия. Она заключается в том, что внутривенно вводится препарат фотосенсибилизатор, он попадает в системный кровоток и задерживается непосредственно в очаге поражения. В сетчатке интактной, в здоровой сетчатке этот препарат не задерживается. И после этого, благодаря этой особенности задержки этого фотосенсибилизатора в очаге поражения, производится облучение лазером специальной длиной волны и вызываются микротромбозы и закрытие вот этого дистрофического очага, это сосудов, это угу. мембраны. Все способы ликувания додатковые, окрим интравитриальных инъекций. Это э, нельзя назвать их дополнительными. Это один из, одни из способов, mm -hmm. да, лечения, которые э, по отдельности или в комбинации выбирает лечащий врач для конкретного пациента индивидуально. И все эти способы доступны в клинике Визус. Якщо вікова макулярна дегенерація – це проблема зору і погіршення гостроти зору, чи можуть врятувати якимось чином пацієнта окуляри? Чи, можливо, якісь вправи для очей він може сам робити вдома? К сожалению, очки или какие-либо специальные упражнения здесь нам не очень-то помогают. Здесь глаз можно сравнить с системой пленочного фотоаппарата. Если на нем прекрасная оптика, Но повреждена пленка, то, конечно, невозможно получить хорошего изображения, точно так же, как и невозможно получить хорошего изображения на сетчатке, в том случае, если она повреждена. Поэтому э, очки здесь не помогают. И в этом контексте хотелось бы пожелать нашим телезрителям, чтобы они были э, внимательны к своему здоровью и при первых же симптомах любой, любой болезни, любого заболевания вовремя обращались к врачу. Дякую вам, Олена, за ту корисну інформацію, яку ми від вас сьогодні почули. Я маю надію, що ми вас ще побачимо в нашій студії. На все добре. На все добре. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні наша гостя була Олена Безугла, лазерний хірург за відділенням функціональної діагностики клініки сучасної втальмології Візус. Будьте здорові, на все добре. Мрії стають реальністю. Клініка сучасної офтальмології Візус єдина в Запоріжжі пропонує нове рішення для пацієнтів з катарактою чи пресбіопією. Мультифокальні лінзи Ателіса 809М від німецького виробника компанії Zeiss дозволять вам прекрасно бачити без окулярів на будь-яку відстань. Для пацієнтів клініки Візус ціна на мультифокальну лінзу Ате 809М зменшена на 1500 гривень. Акція триває з 1 березня до 31 травня. Кількість лінз обмежена. Клініка сучасної офтальмології Візус нова якість вашого зору. Найкраще терапевтичне, діагностичне та хірургічне обладнання, найширший вибір апаратних методів лікування, лазерна корекція зору, рефракційна терапія, лікування багатьох очних хвороб. Візус. Ми дбаємо про тебе. Поглянь на світ здоровими очима.